І далі про те, чому генерали НАТО змушені лікувати повний трампоз гарантій безпеки в Європі. Сполучені Штати не кинуть на призволяще європейських союзників, якщо Росія розпочне вторгнення в країни Балтії. Усі члени НАТО вже активно готуються відбивати потенційну атаку ворога. З такою заявою виступив американський командувач сухопутних сил НАТО в Європі Крис Донахью. Він наголосив, що американські солдати готові битися пліч-опліч з європейцями, якщо Росія розпочне війну. Така заява Кріса Донахью йде всупереч із нещодавніми погрозами Дональда Трампа. Президент США лякав Європу, що вона залишиться сам на сам з армією РФ у разі її вторгнення. Хто говорить правду та яка позиція Америки? Про це поговоримо з нашим гостем. До етеру долучається Ігор Раєв, депутат Латвійського Сейму, парламентський секретар МВС і полковник запасу Збройних сил Латвії. Пане Ігоре, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, хто сьогодні говорить від американської, якщо можна так сказати, позиції? Генерали, конгресмени. Кому вірите щодо безпеки в Європі? На самом деле в Америке существует очень четкое разделение власти, и у каждой, вы и про Сенат, и про Конгресс упомянули, у них тоже есть своя роль в этом всем процессе. Естественно, у президента есть очень серьезная и решающая роль, но все они часть одного большого процесса. И здесь, я думаю, надо разделить чисто военные и политические вещи, ну, две разные корзины сложить. Потому что НАТО — это военно-политический блок. И политика, естественно, играет там очень важную роль. Вы упомянули заявление генерала, ну, начнем с военного, то, что проще. Вы упомянули генерала Донахью и его заявление. Если мы вспомним прошлую неделю или 10 дней назад, генерал Гринкевич, Сакюр, это командующий натовскими войсками, он заявил о том, что там разные вопросы были у него. Собирается ли Россия нападать, не собирается, каким образом мы будем это здесь сдерживать. Но потом в конце его пресс-конференции ему задали вопрос: вы готовы вступить в бой? Он сказал: я готов вступить в бой сейчас. Почему ответ был только таким быстрым? И почему я думаю, что генерал говорит правду? Потому что натовские силы не просто так создавались, и все планы, оборонительные планы против России не просто так писались и готовились. Под этим всем есть военные возможности, и под этим всем есть решимость использовать эти возможности в случае нападения противника. Я не могу даже теоретически себе представить, что какой-то генерал, есть военные планы обороны, которые включатся немедленно в тот же момент, когда начнется нападение на, ну, скажем, страны Балтии, как теоретически сейчас очень часто об этом говорят. А все натовские войска включатся в ведение боевых действий немедленно, включая американцев. В этом я абсолютно уверен, и в этом у меня нет никакого сомнения. Если мы говорим о политической компоненте, тут надо понимать, что это совершенно другая игра. И здесь президент Трамп и его команда, их министр войны Хексет, они, в принципе, хотят поддерживать политическое давление на европейские страны таким образом, чтобы достичь более серьезного вливания именно финансовых ресурсов в создание военных возможностей в странах Европы. И это такой старая цитата тогдашнего Сакюра Эйзенхауэра, который еще не был президентом, когда они говорили о плане помощи Америке и Европе. Он сказал это, по-моему, в 1951 году, что если через 10 лет в Европе останется хоть один американский солдат, и Европа не сможет сама себя защищать, наши планы по обороне Европы провалились. Ну, это было очень-очень давно, и это был большой американский план, на самом деле, создать такую Европу, которая может себя защищать сама, только с небольшой помощью американских сил. На данный момент мы понимаем, что американские силы в Европе являются практически основным гарантом безопасности.
Стаття 5 НАТО, зрозуміло, в принципі, доволі просто написано, логічно, напали на одного, напали на всіх. Але що таке напали? Це прийшли пішки, перейшли кордон, залишили своїх солдатів на території чужої країни. Це ж напали, правильно? А якщо це дрони, а якщо це хакерські атаки, тобто гібридна війна, яку Росія веде вже давно проти України, проти багатьох інших країн. Що тут 5-та стаття НАТО передбачає? Чи готова вона до такого розвитку подій? Нет, в случае какого-то одиночного дрона или нападения, ну, более сильно, скорее всего, 5-я статья здесь не будет задействована, значит, будет задействована 4-я статья, когда будут созданы консультации по этому вопросу, чтобы понять, каким образом дальше мы будем решать эту проблему. Если бы же мы увидим конкретную атаку на военные объекты или на военные объекты гражданской инфраструктуры, ну, я думаю, скорее всего, Россия может рассчитывать на зеркальный ответ со стороны НАТО. Если мы говорим о других гибридных угрозах, ну, с гибридными угрозами, как с пчелами, как говорил Винни-Пух, вы ничего там конкретно не знаете. То есть надо доказать, что эта гибридная угроза именно происходила, а хакерская атака происходила откуда-то, и вам надо понимать, каким образом вы на это будете реагировать. Никто не будет вступать в войну России только потому, что хакерская атака произошла на одну или там несколько стран НАТО. Реакция в этом случае будет другая. Это не будет военное действие, это будет асимметричное или наоборот симметричный ответ Российской Федерации. На вашу думку, зараз сили і засобів достатньо в країнах Балтії для того, щоб зупинити в разі чого і звичайний напад, про який ми казали, традиційний чи незвичайний, якщо він станеться найближчим часом. Але ж ми розуміємо, що часових рамок не існує і це може статися будь-коли. Но на данный момент те силы, которые размещены в странах Балтии, они адекватны тому уровню угроз, который на данный момент исходит из России. Мы, балтийские страны и вообще все те, кто граничат с Россией, мы все время вкладываем свои усилия в то, чтобы увеличить присутствие натовских войск здесь. И не просто количественно, но и качественно, чтобы мы понимали, что все те военные, все те военные возможности, военные силы, которые нам нужны в определенных компонентах, чтобы они здесь у нас присутствовали. Хорошая вещь и хороший сигнал является и то, что в наших странах размещены контингенты, которые представляют, практически, можно говорить, все натовские страны. И это значит, что солдаты практически всех натовских стран одновременно вступят в бой с противником, если будет такая необходимость. Соответственно, я понимаю, что и политически, если ваши солдаты воюют с Россией где-то, даже не на вашей территории, но они вступили в бой, но очень сложно политически не поддержать эти действия. Чи може Європа створити систему таку, яка би повністю виключала вплив політичної компоненти? Таких людей, як Трамп. Адже зараз Трамп, завтра хтось інший. Ми пам'ятаємо його небажання виводити чи вводити війська то з Німеччини, то в Польщу. Тобто все ж таки він впливає на безпеку в Європі. Але що сильніше зараз, сама система чи харизма ось таких лідерів? Опять же, я хотел бы разделить ваш вопрос на две части. Первый, чисто военная компонента. Нет, в демократической стране военные не будут принимать решения, когда и где применять оружие, участвовать в боевых действиях. Об этом будут принимать решения демократически выбранные политические руководители стран. То есть такой вариант, нет, он неправилен. Если мы говорим, у нас очень часто все зацикливается в комментариях на Трампе и разговорах о Трампе. Сейчас посмотрим, например, у нас грядут выборы в Великобритании, сейчас будут выборы во Франции, выборы в Германии. Если мы посмотрим, какие политические партии там у руля, вернее не у руля, а те, у которых самые лучшие рейтинги перед выборами,
все вопросы, которые вы поднимаете с Дональдом Трампом, ну, на самом деле покажутся вам цветочками. Потому что, например, если во Франции к власти придет блок Марин Ле Пен, будет очень серьезный вопрос, а в случае конфликта с Россией применит ли Франция свое ядерное оружие против России. Поэтому я очень так пытаюсь всегда уходить от этих вопросов. Я считаю, что защита и самая надежная защита Европы и европейских стран — это НАТО. Единое НАТО с Америкой как одной из ключевых стран этого альянса. И нам, наоборот, нужно делать все, чтобы американцы оставались вместе с нами. И чтобы американцы продолжали нас поддерживать, в том числе в мирное время і в случаї воєнного конфликту. Ми зараз говоримо про загальну безпеку Європи, так само і загальну безпеку країн Балтії, але є вузькі місця, ці ботлнек, як кажуть, так, в цій системі, які хоче і може використати Росія. Давно говорять про Сувалський коридор, а також Нарва. Чи розглядаються ці точки окремо якимось чином з безпекової точки зору? Чи вони в цілому в загальній картині? Ну, такие, как вы назвали, ботлнеки или проблемные места, они всегда существуют. Ну, география есть география, вы ничего там изменить не можете. Вы можете изменить свое отношение и свои действия в отношении того, что может быть сделано. Разговоры о так называемой Нарвской Народной Республике, ну, они уже идут давно, и наши эстонские друзья и соседи, они это все знают, и их службы этим вопросом занимаются. Поэтому, да, и действительно в Нарве сосредоточено достаточно большое количество русскоязычного, процент там очень высок, но это абсолютно не значит, что эта часть Эстонии, она каким-то образом отличается и будет действовать по-другому. Контрпример я мог бы привести из Украины. Харьков был одной из наиболее русскоговорящих городов Украины. Но Харьков очень серьезно противодействовал наступлению России, остановил наступление на севере. И теперь, после всех этих бомбардировок, которые происходят со стороны России, я не думаю, что там очень много людей, которые поддерживают российский режим. Это одно. Сувалский коридор действительно является проблемой. Но надо понимать, что эта проблема является тогда, когда вы ничего не делаете. И если сидеть сложа руки, конечно же, Россия может перерезать этот Сувалский коридор. Но надо понимать, что и российский контингент в Калининграде, он на самом деле тоже очень уязвим. И мы все время смотрим, каким образом они нападут на нас и как они нам что-то там перережут. Но как вы думаете, что мы можем перерезать? Мы не только можем все перерезать Калининграду, мы, в принципе, можем уничтожить весь российский контингент, который находится в Калининграде. Так что сил у НАТО достаточно, чтобы такие задачи выполнить. И надо понимать, что такие планы, ну, скорее всего, они тоже существуют. То есть если Россия будет пытаться каким-то образом активно действовать, ну, понятно, что у НАТО есть контраргументы. Не надо все время смотреть только на небольшие армии 3 балтийских стран. Опять же, НАТО сильно тем, что мы можем использовать боевые возможности любой страны НАТО. Ну и, как вы понимаете, такие возможности нанести серьезнейший урон российским войскам в Калининграде НАТО совершенно спокойно может сделать. Що ж, хочеш миру, готуйся до війни. Бажаємо вам успіху в цій підготовці. Поки ми тримаємо за горло цього звіра в Україні, я думаю, що у вас буде час на те, щоб все зробити правильно. Дякую, пане Ігоре, за цікаву розмову. Це був Ігор Раєв, депутат Латвійського Сейму, парламентський секретар МВС і полковник запасу Збройних сил Латвії.